Всем привет, это Сочи Мегавольт, студия ремонта. У меня сегодня на столе пылесос Дюсон. Симптомы, как обычно, не работают. Что именно не работает, хрен его знает. Надо посмотреть. Это симптомы от заказчика. Аккумулятор моргает 3 делениями синий, не работает. То есть не моргает даже, а просто загорается и все. Вот здесь фильтр, фильтра. Что за фильтра? Посмотрим. Короче, у меня был такой момент, что тупо фильтр забит. Вот. Симптомы еще. Зарядка идет. То есть, может, правда фильтр забит? Сейчас посмотрим. Тогда контента не будет. Я хотел показать, как работает аккумулятор, как его ремонтировать и так далее. Объясняю, в чем прикол. Человек говорит, что он плохо держал, потом его 2 дня не заряжали, поставили на зарядку, после этого он даже вообще не работает. Вот, написан фильтр. Не знаю, на каких языках, но посмотрим, что не так. Посмотрим все фильтры. Так, ненавижу пылесосы, они грязные. Мышами пахнут. Это типа ружье, заебись. Так. Ну, перхоти с него нормально. Вылетело. Так, фильтров больше вроде я не вижу. Так, этот неразборный. Моется, он мокрый. А нахера ты мокрый? Ты что, дурак, что ли? Фильтр мокрый почему-то. Фильтр мокрый не должен быть. Так, тогда еще есть один момент. Возможно, кнопочка сломана. Блин, ну он мыл, походу, его. Но здесь написано то, что мыть надо. Дунуть на него. Вот так вот. А потом, блин, все болезни, которые существуют, будут у меня. Так. Откручиваем аккумулятор. Фильтр же написано. Зачем мне принесли пылесос? Если бы красным моргал бы, другое дело. Так, кнопочки все целые, все работают. Но сейчас не пишет фильтра, потому что я отсоединил. Что, больше фильтров здесь нет, интересно? Так, давайте я за кадром сейчас помучу его. Потому что нужно его помучить. Так, кнопочек на фильтре я не вижу. Значит, этот фильтр разбираем. Вдруг что-то интересное будет. Но я такой грязный не видел еще пылесос. Почему он ругается на фильтр? Может, внутри фильтры, которые забились. Так, ну тут все четко, красиво. А почему ты ругаешься? Тебя ж там нет. Фильтр больше не ругается. Но и не работает. Питание идет на щеточку. А может, у него мотор сгорел? Нахрен. Крышка. А может, она приклеена вообще? Нет, не приклеена. На защелках. Вот и весь мозг пылесоса. Так, вот от мотора контакты. Ебать, откуда вода вытекла? Не понял. В нем вода. Короче, это мертвый. Вот там в движке вода. Короче, он приплыл. Короче, даже, блядь, плата, скорее всего, наебнулась. Потому что внутри все прям залито водой. Так, ну ладно, сейчас клиенту звоню, короче, обрадую. Это что у него аккумулятор хороший. А аккумулятор вообще 100% хороший. Но чуть-чуть пылесос сдох. Мокрый фильтр туда, скорее всего, запихали. Или воду засосали. Не, если воду засосали бы, здесь все было бы пиздец. Это, скорее всего, фильтр мокрый туда засунули.
Ладно, ну на этом все. Продолжение. Прошел день или два, точно даже не скажу. Суббота, воскресенье, понедельник, это, скорее всего, даже 2 дня прошло. Вот, смотрите, все чистенько, аккуратненько. Всю плату эту выпаяли. Здесь залили еще компаутом или чем он там, не знаю. Ну, короче, здесь все очистили. Отдавал я в мастерскую, потому что я просто не шарю в этом. Вот, поэтому человек пусть радуется жизни. Так, я как понял, здесь ни хрена ничего не герметично, потому что через мотор туда как-то вода попала. Ох ты, отпаялся провод. Или это вытащился? Скорее всего, вытащился. Да, здесь вытащился провод. Так, ну, моя теперь задача все это назад собрать. И буду все-таки менять аккумуляторы. Самое интересное, кто хочет посмотреть, как производится замена элементов, вы увидите это на Бусти, потому что это информация чисто для мастерских, а для обычных людей, тех, кто хотят посмотреть на лысого дядю, который что-то делает, не понимая, что он делает, вот, видео как раз для вас. YouTube, Рутуб Дзен, ВКонтакте и Telegram. Поэтому, если вы мастер, если вы хотите уметь что-то делать и научиться что-то делать правильно, для вас Бусти. Ну, на моем канале. Там в Ютубе, в Рутубе, в Дзене очень много людей, которые это все делают. А я хочу показать, как я это делаю. Я не говорю, как правильно делать. Я говорю, как я делаю. И после этого оно работает. То есть пылесос сейчас работал, все хорошо, аккумулятор держит 5 минут, меняю элементы на Samsung, и после этого пылесос будет работать. Так, проверяем. Так, работает. Все. Так, извините то, что видео не про аккумулятор, но косвенно аккумулятор это касается. На место мусорный бак этот. Проверка. Так, что-то он даже засосал тут. Теперь сам аккумулятор. Все вытащено с минимальными даже царапинами. Наконец-то они начали делать нормально. Теперь видно здесь. О, молицеллы здесь стоят. Поэтому долго работает. Молицеллы. У них 18650, не знаю, какая только отдача, но 21700 хорошая только отдача. Так, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Знаниями надо делиться. Но если со всеми поделиться знаниями, то работы не будет. Все, зеленым горит, все хорошо. Собираем. Засовываем. Звук такой бум. Короче, вы увидели то, что он работает. А если хотите знать, как это делается, извините, пока на Бусти. Почему пока? Теперь все время это на Бусти. И засовываем. Болтик. Так, здесь не защелкнулось. Во, теперь все защелкнулось. По сути, аккумулятор готов. То, что он работает, вы уже увидели. Можно отдавать уже клиенту. Сейчас это все прикручу обратно, как было. 3 болтика. Все ремонтируется, все восстанавливается. Просто надо понимать, как это делать. Сразу говорю то, что я тоже начинал с чего-то. Честно говоря, тоже делал ошибки. Ошибки стоили мне денег. Поэтому, если хотите зарабатывать, надо уметь.
Если хотите уметь, надо черпать знания. Если черпать знания за счет других вы не хотите, тогда ищите информацию, как это все сделать. В YouTube засран вообще всей этой информацией, как все это сделать. Я не говорю то, что именно ко мне идите и смотрите. Я говорю про то, что если вам нравится, как я это делаю и объясняю, то можете смотреть, можете подписываться. Все, аккумулятор готов. Буду говорить клиенту, чтобы он забирал. Всем спасибо, что смотрите, что подписываетесь. Всем пока.